Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания и телеканал «Социальная Краина». Сегодня мой гость Николай Давыдюк, политический эксперт. Доброго вечера. О чем мы поговорим? 31 марта состоялась презентация теневого правительства. Вполне как бы, знакомые лица, да, это практически все члены, бывшие члены партии регионов, сейчас это члены в основном оппозиционного блока, народные депутаты. Но что самое интересное, что премьер-министром этого теневого правительства будет Борис Калинин. Колесников, большой друг Рената Ахметова, который не депутат. Да, он решил, видать, в свое время взять такую стратегическую или тактическую паузу. Так вот, Борис Колесников обозначил две основные проблемы, которые сейчас в Украине. То есть это безработица да, и девальвация гривны. Также он же сказал, что невозможен Никакой рост, если не остановить войну. Но по поводу как остановить войну, ну, давайте послушаем, что сказал Борис Колеснев. На сегодняшний день задача Украины потребовать неукоснительного выполнения Минских соглашений неукоснительного выполнения, я подчеркиваю, от всех участ... и от себя, и от всех участников процесса. И давайте глубже посмотрим, упростим ситуацию, вернее, даже. За что идет война? За полномочия? Никакие полномочия не стоят человеческой жизни, особенно жизни ребенка. Если особый статус для Донбасса – это путь к миру, то его нужно предоставить. Но согласно новой конституции, проект, который мы предложим во второй половине мая, все остальные 23 региона в ближайшее время должны получить такой же статус. Оппозиционное правительство, и оппозиционный блок будут выступать за то, чтобы все 25 регионов имели особый статус, а центр имел минимум полномочий. Ну вот, это слова теневого премьер-министра Украины. То есть у нас нет российской агрессии, это боя, война за полномочия, то есть это ополченцы воюют против украинской армии. Э, в, особый статус должны получить все регионы. То есть у нас будет. Э, ну, судя по тому, что мы сейчас предумеваем под особый статус, у нас будет э, такая. Не чуть то ли... федерация, не то конфедерация. Скорее конфедерация. Тут, тут, конфедерация. тут даже непонятно, да, да что имелось. в конфедерация. Вон. Ой. Ну, главное, чтобы не республика в составе России. Потому что непонятно, какие цели, во-первых. Во-вторых, отставные члены партии регионов, даже сам господин Колесников, вот только недавно вышел из партии регионов, который он как бы возглавлял в последнее время плюс остаются принципы партии регионов. Это ну, правильно название теневое правительство, потому что реальные люди, которые будут дергать за рычаги, они остались непубличными. Что Сергей Левочкин, что Ринат Ахметов, они в это правительство не вошли. И как бы показывают еще раз, что как бы в этом теневом правительстве главную скрипку будут играть кукловоды, а люди с более-менее нормальной репутацией, либо там репутация, о которой мы сейчас говорить не будем, они остаются руководителями, публичными лицами этой медиа-имиджевой компании. Ну да, там, конечно, состав правительства. Он такой. Плюс но... там тоже и социалисты есть еще. То есть люди, которые были в партиях сателлитах партии регионов, люди, которые подыгрывали партии регионов, там уже всем известна Наталья Королевская. Королевская то есть очень-очень-очень э, очень много Добкин, да. То есть, Добкина, ну, то есть и регионалы и, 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 и регионалы, и люди, которые возглавляли либо работали в партиях-сателлитах партии регионов. То есть нет. тут оста... остались все те же люди, то есть все те же на манеже, то есть, только уже риторика со Всем другая. То есть риторика та, которую они никогда не притрагивались, когда были при власти. То есть риторика о том, что они ничего не делали. То есть кто им мешал в их годы, лучшие годы их правительства, когда был монолит, помогать Донбассу, давать ему полномочия. Кто мешал делать большими хорошими зарплатами. То есть та же Наталья Королевская. Она на выборы шла с одним четким месседжем. Она получила должность, которую просила. Что она для этого сделала? Какой был рост? Пусть сделает отчет. Перед тем, как заходить на должность, пусть сначала сделают отчет, что они сделали. Поэтому это такой некий популистический имиджевый проект, который сегодня будут пытаться запустить на противодействие кабинету министров и нынешней сегодняшней власти. Плюс они будут наигрывать вот это слово «центр», «Киев», то есть как бы спекулируя на этом, как бы плюс зарабатывая свои какие-то дивиденды. Хотя все вот эти люди, они все жители города Киева. Пусть честно об этом поедут и скажут на Донбасс, в Луганск. То есть, хотя половина из них там не то в Швейцарии, не то в Вене сидит, но тем не менее, никто из них не хочет честно провести заседание первого этого правительства, никто не захотел провести не то в Донецке, не то в Дебальцево. Ну, я думаю, что там были бы проблемы у вас. ну, они писателей. же представители. Да, они представители. Ну, это, это вот как бы... Вот, знаете, вот, почему, что вот странно, да, вот Бойко, да, который руководитель фракции оппозиционного блока, он не входит в это правительство. Это его отодвинули. Нет, я не думаю, что отодвинули. У него достаточно серьезная позиция, как мне кажется, как эксперту, а плюс он руководитель фракции. Это тоже немаленький объем работы, который очень часто от, остается в тени, но тем не менее он а, вынуждает быть таким хорошим орговиком и плюс публичным спикером, поэтому я думаю, что... Он, мне кажется, он не бегал там за должностями, просто как бы. Большая остав... должность, которая ничего да, не приносит. Да, и, и то, о чем мы говорили, что не все самые важные люди входят на публичные должности, это вот именно теневое да. правительство, то есть. Вот кто, кто кукловоды? Вот мы ну, это, это. ринат Ахметов, с одной стороны много людей, Рината Леонидовича в составе этого теневого правительства второй. Ну, человек, скажем так. Это экспер... Сергей... Эксперты говорят. Эксперты что... говорят, да, что да, да, да это да, вот обязательно Сергей Левочкин. Вроде бы есть даже один человек Пинчука, вроде бы. Ну тогда что-то олигархи всех стран Ну не я не думаю, что там что человек Пинчука, там больше сказано, насколько я помню, это министр инфраструктуры, да, который работал в одной из структур. Да. Плюс он возглавлял социалистическую партию. То есть это партию. ни о чем не говорить. Я не думаю, плюс там неподтвержденная информация, uh -huh. как бы, скажем, даже некоторые журналисты писали, что там о нем не вспоминается на сайтах, о которых он заявлял, что он там работал. Поэтому говорить об этом человеке прямо, ну я не готов. Но по крайней мере два человека, которые, скажем, привносят свое влияние на это теневое правительство, ну, по крайней мере специалисты уже выделяют. Да, ну вот например, Сергей Левочкин, вот он был на презентации, да, вот этого теневого правительства. Ренат Ахметов всегда предпочитает, уже последние годы, да, предпочитает ну, оставаться в такой в тени, в тени, да, вот не его появляться сделали, ему Его имиджмейкеры сделали такой вот имидж, что он больше любит ходить на футбол, чем на политику. Хотя ну, да, фут... он всегда, всегда жалеется, что футбол ему денег не приносит, тем не менее, политика, которую он как бы публично игнорирует, очень даже неплохо играет ему в карман. Ну вот все же это такая, это правительство, да, но оно такое центробежное, да, ну как бы ставить себе такие цели центробежные. А... Почему вообще, вот, вот почему сегодня, да, вот оно родилось? Оно же могло быть создано, это люди же те же самые, которые давно известны, так, после вот, октябрьских выборов, могли сразу создать. Ну, вот моя, я помню, ин, моя, когда была Еля Владимировна, инсайдер, она сразу создавала. инсайдерская информация, то есть должны были запускаться сразу после Нового года. То есть тогда mm -hmm. уже был, как бы, сразу после выборов договорились, проговорили, более-менее оговорили кадры, но, тем не менее, запуститься не смогли. А то почему? Это, ну, я не знаю, то есть, скажем, источник не уточняет. Но, тем не менее, как бы, идея такая была, и и она, я думаю, больше всего она навязана и политтехнологами, потому что нужно учитывать то, что это, скажем, такой классический вариант, и он легко продается населению. То есть люди, которые там особо не влияют или там даже не вникают в информационные потоки, будут слышать там министр теневого правительства Наталья Королевская. То есть, соответственно, у них она уже будет ассоциироваться с каким-то важным государственным постом. То есть, и она уже у них восприятие будет, скажем, на, на те точки, куда надо, более позитивное, чем это было бы до этого. Это одна сторона, вторая, по крайней мере, они будут пытаться где-то звучать. Да, хотя, хотя э, в истории украинской политики это не первое теневое правительство. Уже было теневое правительство Виктора Януковича, было теневое правительство Юлии Владимировны Тимошенко. И по сути дела, когда вот они вот Презентации были всегда такие помпезные, да, вот теневое правительство. где идет война. Да. То есть тут с фейерверками нельзя? Нет, нет, тут что... я, я езжу не о фейерверках, я о влиянии, да, и о их деятельности. Вот Янукович, как бы, в свое время он объявил об этом правительстве. и, ну, и, тяжело, забыл, чуть -чуть. и забыл. И забыл. Илья Владимировна тоже объявила и по сути дела тоже забыла. Ну, я помню, Сергей Соболев только ходил ну, на все эфиры покажет, как премьер-министр. Да, время Того покажет, я как будет работать это теневое правительство. На самом деле, в британском опыте очень даже да. неплохо работать теневое правительство. Но оно там конституционное, оно введено в систему закона. И оно действительно то, что они нарабатывают, люди уже измеряют на выборах. И люди, которые были в теневом правительстве, они выходят на те же должности. Плюс Британии, ну, конечно, у них не, двух, не двухпартийная система, но очень близко ну, к тому. С да, то поэтому теневое правительство, как бы политической силы, которая но имеет там 40% или даже 30% поддержки, это все же весомо. Когда мы говорим об оппозиционном, ну, об оппозиционном сам... блоке, мы говорим от 6% это среди всех. Жители Украины, и там до 10%, если не ошибаюсь, среди тех, кто определился, да, если бы выборы состоялись вот сейчас. То есть, в принципе, это теневое правительство для 10%. Даже возьмите сегодня. теневое правительство Юлии Тимошенко, кто из тех людей, которого она назначала на должности, вошли в, в кабинет министров, даже сама Юлия Тимошенко, ну, при реванше проевропейских сил, когда они вернулись в классе, никто почти никто. из тех не вошел. Даже тот премьер-министр Соболев, то есть, ну, он тоже не вошел. Поэтому да. это больше политическая политическая игра, это отвлекание маневра, то есть попытка заработать какие-то политические баллы. Я бы это так расценил. А вот электоральная база, да, они же все же рассчитывают повлиять на мнение кого-то. В принципе, они же как, с одной стороны, говорят, что их мнение по поводу войны, она, ну, мягко говоря, неприемлема на западе и центре Украины. То есть центральной Украине на западе это, это тезис не я, я, думаю. А вот юг и восток, в принципе, более-менее. Юго-восток, юго восток во первых это будет ядро, а плюс само название оппозиционный блок оно как бы сфокусировано на короткий период времени ну на да. пребывание в такой жесткой оппозиции да. но если ничего не делать то и пребывание в жесткой оппозиции как такое как бы выявить нельзя поэтому вот создается это теневое правительство и они будут действительно работать на юго востоке а плюс они как бы уже во время выборов парламентских они действительно отодвинули Тигибка, который как бы ушел уже во вторую политическую лигу mm -hmm. Тигибка не смог даже там при поддержке как говорят эксперты и господина Коломойского и своих там каких-то навыков из своей команды политтехнологов, он не смог пройти в парламент, соответственно, он уходит в вторую лигу, и вот эти уже люди с оппозиционного блока, ну, мне кажется, вторая лига. То есть, ну, ну, то есть и да, и нет? Ну, больше так, нет. Больше, больше нет, чем да. чем да. То есть если там другой лидер придет, то больше всего, что он просто свою репутацию будет хоронить в проекте «Сильная Украина», чем э, добывать какие-то новые очки и политические баллы. Вот поэтому они будут работать на Юго-Востоке, на том электорате, где четко была коммунистическая партия и партия регионов. Вот это и есть ну, их да. электорат, если говорить брендами политическими. Ну да, потому что стоит как бы подметить, что во время последних парламентских выборов явка была ну минимальная, мизерная, особенно на востоке Украины. Я не беру, конечно, в учет Донбасс, да, там Луганскую и Донецкую область, ну, там, там, да, там война. Но в принципе ну, электорат партии регионов он, он исчез. Ну он не исчез. А позиционный блок не он взял больше, все, что хотел. Он больше затих. И он ждет своего представителя. То есть они, вот, тут, а, вот те месседжи это... «Услышьте народ Донбасса» они все равно остаются да. в той или иной плоскости. Поэтому эти люди сегодня молчат. И правильно, что они пытаются его подхватить, они пытаются его словить, этот электорат, чтобы потом быть его представителем в парламенте. И mm -hmm. то, что Тигиб, как мы уже говорили, ушел во вторую лигу, за счет чего? За счет того, что он не пришел и он не представляет этих людей в парламенте. А Нестор Шуфрич, который еще в избирательную кампанию там получал в Одессе от так называемых бандеровцев, хотя все знают, что это спланированная была ситуация с самим же оппозиционным блоком. Mm -hmm. Он стал представителем Донбасса, он стал представителем Харькова, который за него проголосовал. Потому что он представлял этих людей, он за них лез в драку, он бился. Понятно, это игра кукловодов, но тем не менее люди в это поверили. Вот они представляют. Вот второй такой этап показывает нам оппозиционное правительство. Ну, это тоже как Кстати, бы... Кстати, Шуфрича нету в составе кабинета теневого правительства. Ну, вот то такое. А, а вот насколько может быть привлекательно для других... Регионов, вот тезис, да, то, что они собираются составить, и него и правительство по поводу децентрализации, или особого, как они назвали, это особый статус всем регионам Украины. Я думаю, тут э, прячется чуть-чуть другой месседж. Колесников э, хотел сказать ⁇ мир любой ценой ⁇ то есть, если Минское соглашение, особый статус и будет мир, он готов за это хвататься. То есть, то, о чем мы говорили, его электорат это юго-восток. Поэтому он будет пытаться сыграть на чувствах людей людей, которые сегодня находятся в страхе, людей, которые находятся в разрухе, за их счет, в том числе, потому что они руководили до этого. Но тем не менее, они пытаются сейчас сыграть в том, чтобы выйти с месседжем что мир любой ценой угу. мы готовы то есть чем он, он четко сказал федерализация, он сказал федерализация. а он да да он, почему он сказал что вот э, за что боремся за полномочия да полномочия не стоят человеческой жизни ну, да. то есть э, вот это его месседж это его послание которые будут ретранслировать олигархические каналы на юго-востоке вот хотя Стоит отметить. Я, конечно, понимаю, что это было в контексте такого телефонного розыгрыша, но есть запись, да, когда якобы фейковый Губарев общается с Коломойским, да, и как раз вот они говорят про особый статус. И Коломойский там говорит, что ну, все захотят особый статус. Ну, понятно, местные элиты захотят, захотят особый статус. А мы понимаем, что Днепропетровская область, там это Коломойский да, в первую очередь, там Закарпатье, это Балоги. Ну и так далее, и так далее, и так далее. Там Еремеевы. Ну как бы. Ну угу. все же Украина, к сожалению, говорил, она. Корбан, Украина живет в хуторами. В хуторами. Ну я это называю средний век, Это такая вот. Маленькие княжества. Да, маленькие княжества, скорее всего, так. Поэтому насколько это может быть даже месседж вот не, не Вас... так людям, как вот. Э... Ну, я думаю, что элитам, э, элитам. политическим и бизнесом они тоже месседж отправляют скажем, по минимуму на Западе и в центре партия регионов тоже всегда брала свой электорат. Да. То есть людей, пенсионеров каких-то, там чиновников, бизнесменов, то есть они всегда пытались некие либеральные месседжи находить, то есть и сам Колесников себя всегда позиционировал как либеральный политик, то есть вот такой. Поэтому где-то здесь они пытаются найти тоже свой электорат, но первое, они пытаются небольшой круг электората взять, они пытаются своих поклонников Отлично. в средний то, То есть, есть операция. Арг реанимация. То есть Нет, тут, тут, тут даже больше месседж шел для орговиков, Что вот мы возвращаемся, наш месседж такой: децентрализация. Мы вам дадим больше свободы. То есть, люди, которые будут заниматься комиссиями, люди, которые будут заниматься избирательной кампанией, которые будут уже идти на второй круг, на большой круг электората. То есть, тут больше технологический был ну, еще да, разговор. Борис кроме всего прочего, сказал, что все вот эти структуры, как антикоррупционное бюро, это оно коррупцию не поборет. А вот децентрализация это самые лучшие. Ну, они бы, пытаются против Политические, в, да за, за, закидать и политические месседжи для того чтобы получить э, mm -hmm. а то воспри, какое-то восприятие а б тоже они хотят быть процитированы в прессе поэтому они вот это тоже так достаточно скажем yeah. пафосно пытаются как бы донести для населения еще один тезис который прозвучал во время презентации тенового правительства это двухпалатный парламент и избрание президента в парламенте давайте посмотрим парламент, по примеру, Польской Республики может быть двухпалатным. От 75 до 150 депутатов Нижней Палаты выбираются в прямую по открытым спискам. Верхняя Палата, парламент, может избираться прямые члены, то есть прямые представители гражданского общества по одному сенатору от миллиона избирателей. Или по Одному сенатору от двух миллионов избирателей это все путь референдума. В таком таком механизме нужно провести референдум по избранию президента с такими с минимальными полномочиями в парламенте. Ну, я не знаю, какой самый важный тезис. Мне кажется, что самый важный тезис это избрание президента в парламенте с минимальными полномочиями. Я скажу тут чуть-чуть другой даже тезис, который увидело население. Даже вот те люди, которые сегодня в оппозиции, пытаются подхватить голоса тех, кто не согласны с сегодняшним правительством, они все равно не предлагают проекта будущего, экономического будущего. Они все пытаются куда-то погрязнуть в Конституцию, в парламент, там еще. Самое простое, к которому всегда нужно смотреть и обращаться, как это влияет на обычного человека. Почему не говорят, какими будут пенсии, почему не говорят там, сколько будет экономика зарабатывать, какие инвестиции, там, как мы будем упростим налоги, реально говорить по факту, цифра, что будет там, 10 налогов, там, минимальный один для большого, для ресурсных компаний. Какой пенсионный фонд? Как побороть, что будет с пенсиями? Вот этого ничего не услышали. Но зато мы услышали про трех восьмипалатный парламент, что там будут суперсенаторы, которые, ну, что изменят вот название? Такое. Палата лордов. Есть, да, вот палата лордов будет, будет Польша, будет Британия, красивое название. <связано> вот, если да. Все помните, да. Сталин, Аналогии как, из Польши, как Сталин говорил, что будет. вот мы догоним Финляндию. Звучит красиво по-европейски, да, но на то время Финляндия экономически даже не могла теоретически конкурировать с Советским Союзом. Но вот они ставили цель догнать Финляндию. Угу. Ну, это смешно. Хотя звучало достаточно по-европейски прогрессивно. Вот примерно то же самое сегодня пытается э, господин Колесников вот, выпустить на голубые экраны страны, что вот будем как Польша. Да? На самом деле это больше кулуарщина, это политиканство, это не то, что сегодня требует ситуация. Лучше бы он рассказал, чем будет заниматься на Донбассе, как будет отстраивать Донбасс. Вот эти месседжи действительно было бы интересно услышать. А вот политические месседжи, сколько Нет, будет По поводу инатур? Донбасса там говорилось. Правда, когда, его, когда господина Вилку вас Шевали. А где вы возьмете деньги? Э, он говорил, мы восстановим Донбасс, потому что сейчас нынешнее правительство взяло как спорт, они ездят в Европу, просят деньги. А ему спрашивают, а где вы возьмете деньги на восстановление Донбасса? Ну, он повторял то же самое. Угу. Ну, тут, может быть, не знаю. Ну, я, я не знаю, как бы... А не он сказал, мы будем работать. Ну есть... вот, будем работать, но конкретики нету. То есть, скажем, более э, хорошо они были подготовлены по, по политической части, менее бы были подготовлены по части экономического развития. На самом деле, э, общественный запрос, он, в чем даже право теневое правительство, он действительно состоит в мире, а второе, он состоит э, за что прожить. Да. И вот это люди хотят услышать. Их вообще не интересует, сколько палат, сколько сенаторов, где избирается президент. Первое, хотя по президенту действительно могут быть вопросы. Люди привыкли избирать президента. Да. И они хотят знать, кто за что отвечает. Тут уже больше Колесников предлагает не скажу, даже не польскую систему, больше, возможно, даже и германскую систему. То есть ну да, но там президент... Ну, большой фактор, федерации. Да. То есть они пытаются действительно как-то визуализировать саму федерацию. И президент в парламенте, он не влияет, и вот между этими хуторами поделить власть, и между собой там играть в разные кандидатуры, сохраняя свое присутствие. Mm -hmm. Вот примерно так они это смоделировали. Но жизнь покажет. Да, опять таки. Э, к чему готовиться? Вот э, весной должны быть, должны быть, опять таки, должны быть э, местные выборы. Осенью. А, да, верно, осенью. Однако вот Сергей Левочин сказал, что на фоне там общественного недовольства, ну вот, с сегодняшнего дня поднялись тарифы в разы, да, там за газ, за электроэнергию, за отопление и так далее. Плюс, конечно, там безработица реально на устрашающая, ну по крайней мере 2 Плюс миллиона рост, безработных. Рост доллара, падение зарплат. Доллар, падение зарплат. миллиона. Подорожание продуктов. Ну то есть социально-экономическая ситуация в стране реально она такая критическая, да? Ну, и в принципе, в принципе, э, предположить, что могут быть какие-то спонтанные или более-менее спонтанные. Э, бунты или там акции протеста, ну вполне можно, это прогнозируемо, да, и Сергей Лесин сказал, что, в принципе, при таких условиях могут быть досрочные парламентские выборы, то есть тогда к чему эти люди готовятся? К местным выборам, где, в принципе, им светит, ну, судя по историческим показателям, да, там, Харьковская область Но это и им ну, возможно ну, часть, часть донецкая часть луганская там же как часть донецка сейчас луганская э а там же как понимаете? военная комендатура. Тут ситуация какая? Там. нужно войти в органы власти то есть mm -hmm. они понимают что им нужно увидеть своего избирателя избиратель должен видеть кто их представляет а парла э пар э местные выборы это всегда ступенька к парламентским это по сути как бы такой украинский праймерис ну да потому что эти люди войдут в комиссии они станут агитаторами они будут способствовать продвижению парламентской кампании поэтому это ну скажем списывать местные выборы не стоит даже если они возьмут не так много, но тем не менее, как бы это уже будет проекция будущей победы, ну так буду говорить по крайней мере в, в, в этом штабе, да? Э, следующих парламентских выборов. Это первое. Второе, возможно, конечно же, такое, что э, могут быть досрочные парламентские выборы. Ну эту ситуацию раскачивают, эту ситуацию раскручивают, но с другой стороны другие силы раскручивают ситуацию, что и местных не будет что они отодвинутся на два года через административную реформу, соответственно ну, не да. будет местных. какой смысл проводить парламентские, которые только там год назад проходили. Административная реформа. Плюс мы знаем, что вчера президент подписал уже как бы э, персональный состав конституционной комиссии, которая должна в первую очередь, ну как сам сказал президент, разработать концепцию децентрализации. То есть и сам Владимир Гроссман, который возглавил вот эту конституционную комиссию, он в свое время говорил, что местные выборы должны пройти, конечно же, по уже новым по новой, правил, по новой системе не только ну, избирательные это на то что они могут быть перенесены это да ну, только когда непонятно на когда то есть мне кажется что политики чуть-чуть заигрываются Друг в политические процессы да забывая о том что все-таки важнее избиратель стоит в центре всего этого процесса. Не сам процесс политический или какие-то должности, или призначения, еще что-то, или там оппозиционные, там, как обмины и все остальное. В центре всегда остается обычный украинец. Uh -huh. В центре остается житель Украины, который платит налоги, который голосует, который подчиняется Конституции и законам Украины. И поэтому политики очень часто заигрываются, они играют в какие-то свои игры, но, как показал опыт прошлого года, то есть это все очень быстро может закончиться. Ну да. И Плюс, не, не то время, когда нужно играть в такие игры. В стране война, нужно заниматься как бы, поиском мирных решений, поиском победы в этой войне. Нужно выходить, нужно заниматься, э, скажем так, модернизацией экономики, модернизацией армии. Нужно заниматься культурной сферой. Потому что война на Донбассе, в том числе, это и культурный проигрыш Украины. Нужно заниматься вот этими вопросами. А вот Политиканство оно, оно не совсем сейчас нужно. То есть они да. больше углубляются в какие-то свои внутренние вопросы. Плюс... А население ждет обычного. То есть они хотят подешевления продуктов, они хотят стабильности, уверенности в чем-то. То есть, а этого всего нет. Они готовы терпеть. Они дали карт-бланш Яценюку, Порошенко на какое-то время. Но я судя, уже, судя по социологическим исследованиям, уже не особо. 3% поддержки, это, конечно, ну, ну 3, это... 5, а возможно, 8. Мы же тоже не знаем. Ну, все равно. а 22, эти... то есть от первой партии страны до скатиться... Вопрос, а было ли 22? То есть, а было... грубо говоря, да, были президентские, от... у него было 7. Потом как бы раздулось эмоционально, люди пришли, проголосовали. Ну, да, потом да, он говорит, то есть рейтинг да, его старо... раз... Раз... раздулся, потом да, назад ушел в свои рамки. К выборам он снова может разойтись. Да, то есть, да, скажем, да. относительно. Минута, буквально одна минута. Последний вопрос по поводу господина Ляшка. Да, вот все так удивились его увидеть на прямом включении с площадью, с Майданом в Днепропетровске, да, что начались начали ходить слухи, что вот теперь Ляшко вместе с Коломойским и Сарапуми образ... будет такое новое политическое образование. Насколько это? Ну, я думаю, вероятно? что это слухи. Коломойский как говорят снова же эксперты, не оставлял свою помощь и не прекращал помогать Народному фронту, точно так же, как Народный фронт не прекращал помогать господину Коломойскому, то же самое и самопомощью. В чем был нюанс вот той выступа Лешка? Я думаю, что вот в этом где-то находится гениальность эпатажности Лешка, что он может выступить где хочет, как хочет, и ему за это ничего не будет. При том, что если бы это выступил Садовой, это был бы конец его политической ну, да. карьеры. Одна Поэтому тут, тут больше была игра, это было некое шоу, я думаю, и люди порадовались, особенно те, кто были в Днепропетровске под дождем. Да, благодарю Николая Давидюка за беседу, спасибо, что были с нами, оставайтесь и не переключайтесь.